Клянусь небом и стучащей звездой. Откуда ты знаешь, что такое стучащее? Это звезда пронзающая. Так начинается сура Ат-Тарик, 86-я сура Корана. Ее название происходит от арабского глагола «тарака», означающего «ударять», издавать звук удара, «стучать». Это слово не случайно выбрано, оно удивительно точно описывает явление, которое человечество открыло только в 20 веке. 1967 год. Ученые обнаруживают загадочные радиосигналы, регулярно приходящие из космоса. Их частота была настолько точной, что сначала подумали, это послание от разумных существ. Однако вскоре выяснилось, источники сигналов — сверхплотные нейтронные звезды, получившие название пульсаров. Атангл, пульсайт, пульсировать, биться. Эти звезды вращаются с огромной скоростью и испускают мощные импульсы излучения, словно бьются, стучат, как сердце. Пульсары — это ядра массивных звезд, оставшиеся после взрыва сверхновой. Несмотря на крошечный размер, всего около 20 километров в диаметре, их масса может быть в 1,4 раза больше массы Солнца, которая, в свою очередь, в 330 тысяч раз тяжелее Земли. То есть одна нейтронная звезда может весить как сотни тысяч земель. Одна чайная ложка вещества из пульсара весит порядка миллиарда тонн. Некоторые пульсары вращаются с колоссальной скоростью, до 600 оборотов в секунду. Для сравнения, Земля делает всего один оборот за 24 часа. Это означает, что пульсар вращается в 52 миллиона раз быстрее, чем наша планета. Свет, самое быстрое явление в известной науке, преодолевает почти 300 миллионов метров в секунду. Он может обогнуть Землю почти 7,5 раз за секунду. И все же пульсары поражают не меньше своим ритмом, точностью и мощью. Один из первых обнаруженных пульсаров, PSR B1919+21, находится на расстоянии 2,283 световых лет от Земли. Это значит, если мы получаем его сигналы сегодня, то они были испущены еще до рождения пророка Мухаммада, мир ему, за 600 лет до ислама. И вот уже 14 веков назад в Коране говорится о звезде, что стучит, пробивает тьму, словно посылая сигналы. Это не поэзия. Это точное научное описание, опережающее открытие ученых на тысячелетия. Слово «ат-тарик» буквально означает «стучащий». Тот, кто приходит ночью и стучит в дверь. Разве это не меткое описание звезды, что бьет своим импульсом в толщу космоса, пока ее стук не доходит до Земли? Разве это совпадение? Нет. Это знание от того, кто создал эту звезду, дал ей силу, ритм, звук и сообщил о ней в своем откровении. Шейх Ахмад ас-Сави пишет: Аллах часто упоминает в Писании Солнце, Луну и звезды, потому что их движение, форма, законы — это явные знамения, и они указывают на совершенного Творца. Ведь любое творение — это доказательство наличия Создателя. Разве это не знамение для размышляющих?